Приветствую, дорогие подписчики, гости канала. Вы на канале Таро Дома. Меня зовут Александра. И у меня для вас прогноз на 8 сентября. Это будет пятница. В пятницу я смотрю на колоде Пассиан. Смотрим мы все знаки зодиака. По 6 знаков в двух частях будет. Это первая часть. Овны. 8 сентября, пятница. События дня. Ножницы. Первое событие, которое я увидела, это решение вопросов. Рыба. Скользкое дело. Мешок с деньгами. Какая-то проблема со временем. Будильник. Замок нельзя. Ссора. Метла. Яблоко. Слезы. Но я вам скажу, у вас очень много предупреждений выпадает на пятницу. Так, смотрим, что у нас здесь. Горизонтали, вертикали не вижу, диагоналями соединять нельзя. Значит, смотрите, что получается. 6 событий, из которых раз, два, три, четыре предупреждения, да, больше половины. Из хорошего решится какой-то вопрос, из хорошего, и будут какие-то финансовые еще тоже события, связанные с финансами. То есть сняли деньги, получили, отправили, куда-то что-то оплатили. Это из хорошего. Из минуса. Проблема со временем. Вас может кто-то обмануть. Да, то есть скользкое дело — это всегда хитрость, обманы, когда заманивают в какую-то ловушку. Слезы и ссора. Возможно, это уже как результат вот этого события. Да, то есть вы будете ссориться из-за этого с человеком. Да, то есть и будут негативные эмоции. Поэтому для вас предупреждение — постараться не попасть на удочку каких-то нечестных людей. Благодарю за внимание, Овны. Перехожу я к Тельцам. Смотрим Тельцы. Восьмое сентября. События дня для Тельцов. Змея. Первое событие. Это общение с человеком, у которого длинный злой язык. То есть какой-то такой язва и абьюзер. Весы. Сложный выбор. Колебания, сомнения между двумя вариантами. Удача. Подкова. Ой, две. Верность. Лебедь. События в паре может показывать. Любовь. Это, кстати, могут быть завистники, которые вам завидуют от вашим отношениям. Нерешенный вопрос. Цепь. Бабочка. Деловой разговор. Возможно, вот будет разговор, но вопрос не решится. Тайная встреча.
Ой, сбила. Так, здесь нет. Смотрим теперь. Здесь нет, нет, нет. Корону нельзя. Я эту карту не могу положить сюда. Могу сюда, а повернуть не могу. В общем, целая схема. Значит, смотрите, у вас событий много. 4, 8 событий. Первое событие показывает, что у вас будет разговор, общение со змеей. Да, то есть это с человеком, у которого, ну, который такой острый на язычок. Дальше все хорошо будет в личной жизни. Любовь, верность. Будет удача на вашей стороне. Сложный выбор. Деловой разговор, какая-то тайная встреча и нерешенный вопрос тоже будет. Ножницы не выпали, видите, вопрос не решится. Но по периметру уже, да, ножницы выпали, поэтому я думаю, что очень скоро решение будет, но не в пятницу. Поэтому вот для вас такая информация, тельцы. Благодарю за внимание. Перехожу я дальше к близнецам. Смотрим, близнецы. Так, у меня тут попадали остальные знаки. Близнецы. 8 сентября, пятница. События дня. Гости, первое событие. Ссора. Или, может быть, еще наведение порядков. Метла еще иногда показывает уборку. Деловой разговор. Бабочка. Свидание. Свидание или приятная встреча, если на свидание не с кем ходить. Может открыться какая-то тайна в разговоре. И будет конфликт, смотрите. То есть, как вариант, ссора может перерасти в конфликт. Очень сильный, острый. Поэтому для вас такое предупреждение. Постараться держать себя в руках. Горизонталь, вертикаль не вижу. Значит, смотрите, в этот день вы пойдете в гости или к вам придут гости. У вас будет деловой разговор, откроются какие-то тайны. Может быть небольшая ссора, перерастающая в острый конфликт. И также еще может быть какая-то приятная встреча. Опять же, это гости может быть, как вариант. То есть эти два события могут вместе проиграться. Так что вот такой день. Да, есть хорошие события, но есть и предупреждение, что вы можете с кем-то сильно поругаться. Благодарю за внимание, близнецы. Перехожу к ракам. Так, раки. Раки, 8 сентября, пятница. События дня для раков. Покажите мне. Верность, первое событие, лебедь.
Надежда. Шарики, хорошие новости. Позитивные. Может открыться какая-то тайна. Часы нельзя. Будильник. Победа. И колокольчик, пустой разговор. Деньги. И подарочек еще есть по вертикали. Значит, смотрим, что у вас выпало. Гармоничные отношения в паре в этот день. Может быть, знакомство, например, если вы один пока или одна. Дальше хорошие новости, позитивные. Надежда на что-то. Какие-то события, связанные с финансами. То есть тут не обязательно поступления, могут быть и расходы. Победа в работе, в делах. Пустые разговоры, болтовня с кем-то, получение подарка, может быть, еще иногда выпадает, когда вы дарите. Не только получаете, но и когда дарите. И открытие тайн. Так что вот такой день. Ну, у вас, в принципе, с плохих событий не выпало. Все события хорошие. Хоть и много. Благодарю за внимание, раки. Перехожу к львам. Львы, 8 сентября. События дня для львов. Ой, переворачивается. Смотрим. Ожидание. Первое событие. Болезнь, плохое самочувствие. Но тут, смотрите, здесь могло быть два варианта. Либо череп, либо домик. Да, то есть есть еще дом. Дом — это событие в доме. Но я первый череп увидела, оставляю его. Змея, общение со змеей. Это, кстати, может быть медик. Да, то есть ухудшение самочувствия — это посещение больницы, а это, например, врач. Так. Надежда. Подсвечник. У вас много событий выпали по диагонали. Я смотрю, у меня глаз их улавливает и сбивает, но они по диагонали. Так, ну вроде бы больше не вижу. Если вдруг что-то найдете, да, тогда у вас это может проиграться. Значит, я нашла у вас 4 события. Первое — это будет ожидание. Возможно, вообще, вот видите, полдня ничего не происходит, вы чего-то ждете. Дальше может быть посещение поликлиники, больницы, стоматологии. Может быть просто ухудшение здоровья по черепу. Дальше общение со змеей, то есть это с каким-то очень таким
ядовитым человеком, да, то есть который может ужалить, укусить, как-то съязвить. И надежды, ожидания и надежды. Такой, знаете, день надежд какой-то у вас получается, пятница. Благодарю за внимание, львы. Ну, что выпало, то я вам и рассказала. И перехожу дальше к девам. Смотрим, дева, пятница. Восьмое сентября. Дева. Шарики, хорошие новости у вас будут в пятницу. Дерево нельзя. Гости. Тайны. Ожидание. Прибыль. Финансовые поступления. Застолье. Тут смотрите, два варианта. Застолье или любовь. Ну, я оставляю бокал, его увидела. Если вы увидели первое сердце, тогда у вас проиграется любовь. Луна. События, которые повторяются каждый месяц. Возможно, вы этого события ждете 8 числа. Так, смотрим, что у нас еще здесь есть. Корона еще есть. Общение с каким-то влиятельным человеком. Возможно, тот, кто вам будет, да, давать деньги. Так, значит, смотрите, получается в этот день хорошие новости. Гости, застолье. Ожидание события, которое повторяется каждый месяц с вами. Откроются какие-то тайны. Будет общение с влиятельным человеком и будут финансовые поступления. День чудесный. Да, то есть, смотрите, все событий много, события хорошие. Вот такая информация для вас, девы, на пятницу. Благодарю за внимание. Дальше я перехожу к весам. Знаки от весов и до рыбок у меня будут во второй части видео. Ссылочку, как всегда, я оставляю внизу под видео в описании. Нажимайте, переходите, и мы с вами увидимся во второй части.